с победой. Считаем, что они не совсем заслуженная, Все-таки были у нас в моменты, было преимущество определенное, но побеждает тот, кто забивает гол. Тернополь забил, мы не смогли. Хотя есть претензии в суде по поводу пенальти. К сожалению, плохо видел этот момент, или я не знаю. Но в итоге пока карточку с Карлоса вместо пенальти. Почему ну, такие два разных тайма? В первом тайме команда фактически играла первым номером, а потом опустилась. И в первом тайме, и во втором тайме пытались играть в первый номер, но у нас, надо учитывать, еще у выпало 4 человека из основы перед этим матчем. И Мединский наш, местный, Бушман, Давидов, У нас не было плановой игры, это все плановые игроки основы. Но. Играли в первом тайме, во втором, во втором тайме после того, как пропустили, где-то сбились на более сумбурный футбол. Хотели как можно скорее отыграться, но и не получалось -то, Комбинационный футбол. Поле повлияло тоже, как напротив. прийти. тяжело ему выдерживать нагрузку двух команд на себя. Очень вязкое и тяжелое поле. Но не получалось. Кілька слів про нашого мединського, як він у нас прожився. Хороший футболист, профессионал своего делом. Приехал з першого, першого же дня начал доказывать свою професіональну пригодність. Принес уже немного пользы домой, к сожалению. отримав дуже серйозну травму перелома и Добавляє тепер нам это голодное Но будем стараться выкарабкиваться из этого. Должны быть рамоценные замены. Постараемся. А Игорь молодец, он доказывал ни словом, а дело, почему. он достойный. Вы пребываете в зоне лидера? Чьи задания команды на сезон в борьбе за премьер Команды нет никаких задач. Команда просто должна выходить и выигрывать каждый матч. Сегодня мы ехали только за победой, к сожалению. Едем. выезжаем домой ничем. Дякую.